разводят. Давай трассом вон, нахуй, зацепь маленький, все. Он прям уплывать начинает. Линарик, давай трассом маленького. Ее чуть-чуть. Я сниму, нахуй. Бля, что набирай, дай-ка. Ты мне сигаретку возьми. Я вижу, Я заснял. заснял, бля. я тоже. ТикТоке, нахуй, там миллион просмотров. А что, может, в ТикТоке? В ТикТоке, знаешь, там пиздец, просмотров там приятно. А как? У него за жопу зацепиться не за что, блядь. А, Санек! Дай лопату, он сзади накопал. Я тебе говорил, да. Он на мостах. Не, ему не надо, я Ленар финном тросом вытянул. А что? Свет выключи. Держи, а? Вот так давай, Ленар, вот. Кирюх, Я сперва... я свой снимаю на твой. А где мой чехол на моем телефоне? Вот, я просто камеру протирал, я мутно Раз пиздец. выехали, блядь. А второго, блядь, я его утопил еще глубже. Бля, пол устал, устал. Давай, трос. Это Арсений. Это Максим, А я вопрос, дядя. а вот Евгений. А что там есть? Вот сейчас и вышку, у него резина пизда охуенно. А кто это? Это с Киселехи. Великий мужик. А как связываем? Да вот так, что ли, смотри? Ну да. Давай я вам сейчас скажу, он знакомый. Не надо, сейчас нахуй. Блядь, а пизду не снимал уже, что снимать? Да, сколько телефонов, блядь, снимать? Пиздец, блядь. Бля, если бампер вылез. А там за бампер, бля. Чё, кто был бампера? Можно сказать, как лучше. Максим, договори. Давай, что ты? Я не знаю, за что.